Тобто, а ну ще про цю ракету? Тобто вони показали, що ця ракета літає, і, наприклад, до Сполучених штатів теж ну, там, я не знаю кудись долетить, куди вистачає її дальності. Тобто, що вона несе загрозу, йому не є чим бить, наприклад, по Лондону, як вони люблять казати, давайте подивимося. Чи є чи є запуск цієї ракети по Дніпру прямим? прямой демонстрации что по Лондону может прилететь например такой не люблю. Любят... По западу прилететь ну, что это что ну да это манипуляция видите манипуляция то что у нас есть то что мы можем да. пустить вам по вас. да это видите да да то есть как бы пустить сюда Да. Так. Це пряма угроза, так. Да. Показати силу. Угу. Окей, ну добре, покажемо силами. Друзі, ваш донат це пряма сила і пряма віра в перемогу. І нагадую, що Україна гідна перемоги, і ми люди з високою гідністю, така тавтологія, але все одно. Інакше б ми вже давно вже програли, на мою думку. Рухаємося далі. Люди, ваші питання, найкраще я зараз поставлю пані пані Олені. А вот это, что на на Днепре, там были какие-то химические небезопасные речи на Днепре? Да нет, смотрите четко, карта пассива, я не вижу, слава богу, хоть это Господи, слава богу. А от Світлана Жижель питає: написали, що в Росії на на озброєнні міжконтинентальних ракет. Пишу це, це така правдива, правдива цифра. Питає якому стані ці 520 міжконтинентальних ракет і є в Росії 520, Це вам скажу на що. Ну, на бумаге у них может 520. А в наявності це большой вопрос, у меня что там 520. Нет, тут щось они не мудрят. Видите, что-то тут такое розігрують перед нами. Люди пишут, куди скинутися на цю ядерку. Ми готові. Так, <зас> пані Лена, спитаю вас президент же сказал, что місяць-два, и мы зробимо свою ядерну зброю. Давайте тільки перестаньте нам допомагати. Давайте спитаем так. Це реально? Реально, что Украина уже два месяца. Это реально. Угу. Ну, друзья, я часть честно... на вирус. Видите, опять почему-то Запад, видите, Запад категорически определенные, да? определенные деятели Запада категорически. категорически. Угу. Понятно, кажется, что Путин пропал. Я просто сам Чув и Олег пишет, да Де, про... действительно пропал до сих его тройничок уже. Давайте по-другому спросим. Да. По какому поводу такие разговоры, что Путин пропал? С чем связаны эти разговоры, что Путин пропал? Ну у них, давайте так, эм, не секрет, что он запойный этот двойник. Он мог запить, уже было такое. А какая карта? Луна. А а а не а, да. И, или же да, он запил и его надо выводить из этого состояния, да, психологические проблемы, да, у него. Да. Это может быть связано с этим. То есть тут, видите, здесь хитрость в информационном ну, пространстве. Это, ну, это же двойник, это понятно. А с другой стороны, тут еще нельзя исключать того, что там обострилось. А, знаете, почему запил? Потому что, ну, он пере, то, что он запойный, да. Но у него все больше мысли того, что ему осталось совсем немного в плане того, что его могут действительно убрать. И, И... действительно, что в Кремле идет жесткая борьба за власть. Угу. Я... А... Ну, тут он как бы не пропал, его тут насильственно. он может поить. Його ж можуть поїти Ну, я ну, воно ж так, якщо це, ну, його можна поїти, людина собі спивається, спивається, а потім раз і померла. Давайте так. Чи будуть похорони Путіна в цьому, до кінця року офіційні? Здесь ему планируют, видите, они все время показывают поездка, да, что-то в поездке, удар, взрыв, катастрофа. Здесь такое впечатление, я уже рассматривала эту тему, чтобы ну как бы с конца, это ж двойник, правильно? Ну, да, треба, чтобы сгорел, наверное, да? Да, чтобы исчез с концами. Поэтому вот в каком понимании похороны? Что хоронить? Что хоронить? Прах. Прах развеять над Москвой рекой. Вот так вот, друзья. Так бы жить жития может прожил. То есть они готовятся к чему-то вот такому, да? Это намек на то, что они ж периодически готовят население к тому, что Видите, то он у них больной, то у но... них такой, то дурачком выставляют его. Ну, в плане, что Тачай, А давайте спитаем, вот, че правда, что шо Шольц говорил с Путиным, потому что Путин же раньше говорил без перекладывающего, говорил сам напрямую Шольц. Нет, тупо, Шольц говорил, но он говорил с королем мечей. Он говорил с кем-то, ну, кто реально сегодня управляет Россией. а, -а, -а. Я зрозумів. Тобто він говорив не з Путіним, тому він сказав, так? Да? Окей. Е поїхали дорогі басеньки. Питанечко про Кременчуцьку газ. ще одне уточнююче. Світловодськ стоїть на горі. Тобто його, мен його підтоплення менш можливі, а от Кременчук, Кременчук внизу. Так, Давайте Ви, подивимося. Чи буде прорив цей дамби, що затопиться, наприклад, Кременчук? В ближайшее время будут бить. Блин, ну такие карты, видите, выпадают. Башня, что и дьявол. То есть они будут бить. У меня вчера тоже эти карты выпадали. Просто не потому что, -то, что, -то, что -то... Ну, конечно, это просто люди, не забывайте. Но пропустить эту ракету, ну это очень большая беда. Ну давайте так. Здесь я не вижу опять же, да? Здесь есть что-то сдерживающее факт. Давайте так, я не вижу, я, ну, карта... Сейчас по-другому спрошу в утвердительной форме. То, что лететь туда будет, да. Слава тебе, Господи. Ну, первая карта, говорят, нет. На сегодня нет. Угу. Как бы на сегодня нет, но то, что они где это? То, что лететь туда будет. И тогда. Но желание нам повторить Каховского ГЭС у них есть. Только ну вода, да, вот. Ну, не вода все время, а, вода так. все время остається фігурувати у нас. Добре, питаю тоді про і, Євісти, і башня по па... весімуть над Україною, тільки що вони можуть. Ні, ну якщо у них польот був реальний правда по Дніпру, там, по тих по тих, по тих виробництвах, я вас питаю тоді за чи... чи буде руйнація виживань, дамби. Уход, уход, видите, от руинации. Лететь будет тоже, ну, оно летит уже определенное количество времени. То есть пробуют разными методами. Так как хочет Кремль, не будет. Тут и есть пажик, да? Выпадает пажик. Но это небольшая вода, если что. Угу. Нет, тупик. Вот тут четко для, для Кремля этот тупиковый ситуация. Окей, Питання то дуже з чатіка про, про збагачений уран. Я вас питаю: чи Україна збагачує уран сама, сама для себе? Чи є в неї оце збагачення урану? Бо ось Наталя пише: у нас немає за що купувати збагачений уран, а свого виробництва немає, хіба що бартером. Питаю вас: чи є у нас своє виробництво збагаченого урану? опыт, ну нет, тут скорее всего нет, потому что тут иллюзия четверка мечей, но здесь есть некий хитрый момент, поняли? Да. хитрый ход, но у нас есть Уран, это у нас есть Уран, есть хитрый ход, здесь есть некий такой, знаете, хитрость с хорошим моментом для Украины угу. Чесно кажучи, я думаю, що щось може бути, тому що багато що ми не знаємо, і, і нема про це ніхто не пише. Так рухаємося далі. Дорогі Уран, любі... да, Уранда є, як полізна і скипає українські європейські країни починають готувати всіх громадян до війни за РФ уже в Німеччині. То ми говорили в скандинавських країнах Норвегія, Данія і Фінляндія, а Швеція вже теж почала роздавати такі брошурки. Люди готуються до війни. Давайте так чи буде війна в 25-му році, чи нападе Росія. будь чином на скандинавські країни в 25-му році. ну чтобы в прямую военным путем нет угу. а путем подлых действий да в том числе с воды подлые действия которые могут привести к трагической ситуации в доме да к смерти похорон похороны в доме э, путем еще каких-то действий изнутри угу. то есть хитрым подлым методом Угу. Я уже много раз говорила, что это намного опаснее, потому что мы видим врага, мы знаем, что там враг. Угу. Ну да, мы знаем, что у нас, правда, и внутри есть враги, но мы говорим о том, который реальный, да, вот это внешний. А здесь, понимаете, ты здесь как по минному полю, ты не знаешь, что будет завтра, где может что-то рвануть и что-то они сделать, какую-то пакость. А они планируют что-то, смотрите, они планируют. Это может быть отравление из этой карта медицины еще, э, то есть тут достаточно такие подлые. Они же уже отра... пытались отравить или отравили воду аж в Германии в Бундестаге там одной из баз. Было же сами, такая отравили воду одну из баз э, в НАТО, да? Говорили, там да. Ну вот и то же самое, то есть тут тут действительно должен опасения должны присутствовать, потому что то, что они работают... Смотрите, кабели они уже режут. Да. Кто бы ни говорил, это рук дело Кремля, потому что был расклад, они чужими руками это делают и будут всячески открещиваться, что это не они. Угу. То, что они им хотят частично положить энергосистемы тоже. Угу. То есть укра... в... по Украине они бьют по энергосистемам. Там путем диверсии. Да. даже если убрать эти перерезать кабеля, положить интернет, это что же тоже все на интернете, да? То есть, да. то есть они вот такой коллапс какой-то создать. То есть в Европе действительно идет скрытая большая опасность, это правда. Угу. Вот эта тенгидность я много раз говорила Европы приводит к тому, что они сами вот видите своими руками как бы поощряют вот этого агрессора. Угу. Окей, чотири доната. Дякую всім збройним хто підтримує збройні сили. А, пані Олена, питаю вас тоді: ви коли оці ці події трапляються? Чи досяг, чи домовиться Україна з Сполученими Штатами або з іншою якою країною про надання їй тамагавків? Ну так. Так, да, так. Цікаво. Ну окей, дуже цікаво. Україна буде бить по Росії та могавками? тут все карты говорят, да. Да. Это зупинить войну? Чтобы прямо сказать, э, остановят войну, это нет. Mm -hmm. Здесь произойдут какие-то события. Вот то, что связано опять, они мне показывают, то ли в Кремле, то ли в России. Mm -hmm. Вот это какая-то взаимосвязь всего этого, вот это ведет к тому, что... Э, ну что-то у них, видите, все время намек. Здесь намек то, что они могут скрывать это. То, что касается Кремля, либо это техногенная катастрофа, либо же это какая-то что-то связанное с ядеркой, либо это, ну, это может быть что угодно, ну, по Солнцу это что-то связанное с ядеркой или что-то мощное. То, что их поставит в тупик. Угу. Ну, тут смотрите, тут карты, конечно, вот, ну, смотрите, карты выходят, Солнце, Башня. Ну, Они, даже... сами... Они да. сами за себя говорят. От, от я питаю, ядерку все я, в будь-якому випадку, по кому-небудь росіяни запустять ядерну, щось ядерне, байдуже по кому. От просто буде пуск ядерного носія ракети з ядерним зарядом, з ядерною боєголовкою. Тактично, не тактично, будь що. Ну, самопроизвольный. Тут сам... У меня все время показано самопроизвольный выпуск. Или же выпуск, запуск, который непонятно, куда оно может лететь. Ну, то его же кто-то мая надо натиснуть. Но это, это тактическое больше. Тут не вот а, это. С... Угу. То оно прилетит куда-то куда-то Непредсказуемо, куда нам. Оно... Вот я и говорю. Куда она может прилететь, видите? Куда? Куда угодно. То это значит, можно и в Украину прилететь? Здесь показана вода. Мне все время показывают воду. Где-то по миру воду. Больше похоже. Это будет здесь в Украине вода? Потому что уже сколько лет мы говорим про это, про то, что вода, может быть Хорошо, и... Хорошо, конкретно. Тактическое ядерное оружие. Россия запустит по Украине. Тактическое ядерное оружие запустит по Украине. Нет, тут сдерживающий момент у них есть. Я не знаю. сейчас я уточню. Походу, оно прилетит к ним. Видите, карта их дома такое, что у них уже было. А что у них было уже так и друзья? Она напиш... Ну было у них, что у них было? Они пробовали испытания, взорвалась у них. А, типа в таком плане, да? И что-то раньше было. Ну было в советское время такое, что оно улетело, а потом скрывали. Было что-то типа такого. Тобто вони вас... спитували нас на у, как бы, у себя на території? Я вас питаю тоді про ці тамагавки. Тамагавки Україна отримає при Байдену чи при Трамп? сколько уже можно за эти томагавки жевать? Жуют и жуют. Видите, карта умеет. Это длительный период времени. А, конечно, это вообще нереально. На какой-то период это вообще было нереально. Это не не это для них как божественное что-то. Стрелы да. этого да, да. Давайте так, тут уже есть договоренность на эту тему. То есть, А там уже будемо договоренність взаємне Угу. О, Боже мій милостивий. Так, отак, от друзі, бачите, все-таки як не крути, щось міняється. Я, чесно кажучи, надіюся, що все це буде мінятися тільки нам на користь, бережіть себе, бережіть їх, любите, тому що е я хочу вам сказати, що нічого важливіше, ніж життя немає. Давайте пані Лена, подивимося тоді так: оці ракети, які нам дали, ми все-таки будемо ними, я розумію. Чи будуть вони. от той поворотної події, яка змінить ситуацію на фронті. Реально, от просто унеможливить просування росіян вперед. Облегчить ситуацию на фронте частично да ну частично дальше договориться о чем-то с Кремлем будет невозможно в том виде в каком сейчас есть власть или же кто ее представляет ну тут какие-то я не знаю вот они все время показывают какие-то трагические действия трагическая ситуация вот это, которая... А где трагическая ситуация? Трагическая ситуация на территории России. Ситуация. Ну, я не знаю, тут... Ну, это может быть. Здесь как они показывают вот этот король мечей, который сегодня вот смотрите, который всем заправляет в России, ну, который фактически, да, руководит. Видите, десятка мечей ему, уход ему идет. Вот это как-то меняет сразу ситуацию. Все время что-то зреет, зреет, а никак не дозреет. Им треба башня, чтобы трапалась. Этим, башня им идет. Ну, Быстрее бы она шла уже. Я честно думала, что выпадет башня. А вот такое сочетание карт у меня выпало впервые. Это тот, который, уход, знаете, уход. такой беспощадный, безжалостный, который за войну, который вот угу. за какие-то жесткие такие действия. Ідти далі ціною. Угу. Ану про руйнування в Курській області командний пункт Збройних сил Росії. Це реально це серйозна втрата в тому, в тому окрузі, в тому напрямку війни? Не вони цього Точно, Угу. Uh скривати -huh. будуть. Що то придумувати будуть? Uh -huh. Цікаво, бачите, ми про цю ракету говоримо з вами. Україна це перша країна світу, проти якої застосували міжконтинентальну балістичну ракету. І ну, це цікаво. А от і Наталія Іванова Павлова пише, що CBS, і ABC та News та BBC з посиланнями на анонімних західних чиновників пише, що Росія не била по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. Що скаже НАТО? Вона питає. Давайте спитаємо: чи підтвердиться в світі, що вона била міжконтинентальною ракетою? НАТО. Просто чи підтвердиться взагалі, що Росія? Чи буде достовірна інформація, що Росія, Росія била по Україні міжконтинентальною ракетою? В світі. Міжконтинентальна балістична ракета. Ну, здесь, видите, подтвердится, да, это подтвердится. Ну тут, видите, здесь, видимо, почему не признают, потому что тут есть хитрость, все, что связано, да. По факту они же предупредили, что они будут бить. Uh -huh. Им сказали ни-ни, да, то есть суда. А в то же время им интересно было, ключевое Я... слово Я... интересно, посмотреть, как оно будет. Понимаете, они сами виноваты в том, что это произошло. Угу. Если бы, вот интересно, если бы они сказали категорически нет. Ну-ка. Если бы Запад сказал категорически не пить, Россия бы нанесла этот удар. Россия бы нанесла этот удар обман тут идет обман не она бы не нанесла видите она бы не, не, не нанесла не не тут видите что не не нанесла бы вот так вот наши западные партнеры не дожали тут походу, получается да посмотрите посмотрите видите им самим ну то есть это же подлость понимаете угу. э цепились <клод> <and refreshed> <track> друзья, нашу разумеем. Почему? Я еще раз, потому что с ней что-то, вот какая-то хитрость в этой ракете. Возможно, что она может быть такое, что она была не заправлена или же заряжена по максимуму. Просто баллистика. Ну я не знаю. Просто баллистика, не распадается на частицы, и, друзья. Я не знаю, це дуже велика загроза. Поняли, який-то підвох, вот в цьому є. В в кому воно літати. Видимо, вони самі боялись в повному об'ємі. Я теж думаю, що, по-перше, Росія буде покарана. Давайте коротенько, фінал герої Майдану, Майдан, Революція Гідності. Я вас запитую так. чи будуть взагалі покарані те люди, які зробили значительные які віддавали злочинні накази під час Революції Гідності? Не всі, к сожалению. Та їх може немає вже, бо в Росію уїхали. Не всі. Не всі. Україну ще чекають от після війни, такі революції. Сейчас вот это что? Сейчас силы Кремля направлены на то, чтобы разжечь у нас такую ситуацию. Сейчас все силы будут направлены на это. Видите, раскачать ситуацию внутри страны. Создать вот такую ситуацию. И создать на чине? Нет, не, я не вижу, я уже смотрела, это нет. Как-то силам. У -у -у. Я тоже, верю, Усиленно они работают, поэтому не ведитесь на фейки на манипуляции, на вброс информации усиленно, это как бы их вот э, mm -hmm. фишка уже, вот. Друзі, я думаю, що в нас буде все добре. Ваші донати вже 5 донатів за ефір. Дякую кожному. Кожен ваш донат рятує життя. І військовим треба допомагати, і це наша, наша теж це наша необхідність, це наша повинність, навіть так скажу в цей час. Треба ми з вами маємо бути надійним тилом для військових. Дякую вам, пані Олена. До зустрічі за зіма. Я просто 110 раз хочу сказати, що війна в Україні йде не по правилам, не по справедливості. Якщо б вона йшла по правилам, по справедливості. Она уже давно закончила. Да. Тому давайте, друзья, пожалуйста, поддержите. И я думаю, что разом мы велика сила.